густом лесу белесоватые стволы выступали неожиданно из мглы. Из земли за корнем корень выходил, точно руки обитателей могил. Под покровом ярко-огненной листвы великаны жили, карлики и львы. И следы в песке видали рыбаки шестипалой человеческой руки. Никогда сюда тропа не завела пера Франции или круглого стола. И разбойник не гнездился здесь в кустах, и пещерки не выкапывал монах. Только раз отсюда в вечер грозовой вышла женщина с кошачьей головой, но в короне из литого серебра, и вздыхала, и стонала до утра, и скончалась тихой смертью на заре перед тем, как дал причастие ей кюре. Это было в те года, от которых не осталось и следа. Это было в той стране, о которой не загрезишь и во сне. Я придумал это, глядя на твои косы, кольца огневеющей змеи, на твои зеленоватые глаза, как персидская больная бирюза. Может быть, тот лес — душа твоя, может быть, тот лес — любовь моя, или, может быть, когда умрем, мы в тот лес направимся вдвоем.